Погнали! Ебашь, малой! Сесть, я вот честно, кончал тебе в ворот. Реально, я тоже. Спасибо, вы... Ты чё, пидор? Да нахуй свапнул. О, бля. Вот Даблкил. ты скажи, вот ты зачем свапаешь? Нельзя тебе на винге играть, ты понимаешь? Я Ты свапнул, чтобы убить, а ты? Ты пидор! Трипл килл, парень, что вообще, ну, какие-то... Что? Я на тебя репорт кидаю, быдло.